Так, всем здорово, ребят, с вами я, Фокс. Сегодня мы будем проходить метель за Эмили, да. И не просто пройдем метель за Эмили, а сделаем секретную концовку за Эмили. Как вот тут у меня на иконке написано видео. Прохождение метель за Эмили, секрет концовка. Будем делать секретную концовку. Не знаю, как вы хотите, но я в первый раз делаю секретную концовку. Ну, вы можете написать, например, мне: сделай плохую концовку, сделай какую-нибудь там еще, ну, кроме этой секретной концовки в главе Эмили нету больше никаких, кроме плохой. Вот у Алана ничего нету, а у Эмили есть одна секретная, одна плохая. То есть плохая — это, получается, мы не спасем Алана, а в секретной главе давайте-ка вы все сами увидите. Да, будем проходить эту концовку. Итак, я выхожу из иконки. Я просто скачал такое вот приложение. Здесь можно типа какое-нибудь что-нибудь сфоткать и написать там какими-нибудь буквами что-то. Так что пока я не знаю, как установить настоящую иконку на видео. Но ладно, пофиг, погнали проходить. Так, она сразу закидывает в инвентарь. У меня пока ничего здесь нет. Никакой маски. Кроме, конечно, садиста. Противогаз садиста. Садист вообще самый, по-моему, прикольный. Напишите, какие вам больше нравятся маски. Мне нравится рваный мешок. Мне очень нравится рваный мешок. Он такой охрененный прям. Как будто зубы, видите, у него. Напишите, какая вам нравится. То есть противогаз садиста, маска психопата, маска клоуна или же, как мне, рваный мешок. Ладно, если хотите, еще напишите в комментариях то, что сделай сделай плохую концовку. Я сделаю ее. Я не вру вам, я ее сделаю только как увижу этот комментарий. Ну, может быть, и завтра, так что у меня времени не очень так уж много. Мне еще уезжать надо. Короче, вот. Слушайте. У подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Так, ну вы все дослушали. Я думаю, вы успели поставить лайк. Сейчас я вам дам немножко времени, и вы поставите лайк за 5 секунд. Давайте, поставьте лайк и подпишитесь на канал за 5 секунд. Давайте, считаю. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5. Так, ну вы, наверное, уже, конечно же, успели подписаться на канал. Смотрите. Сейчас проверим, где у нас ручка. Это поганая. Ненавижу ее искать. Так. Смотрите. Видите этот толчок? У нас тут, походу, и сральни-то нету. Только один толчок. А где ванная, а? Как в Алане. Ну, блин. Ладно, вот, с помощью этой отмычки открываем этот ящик. В нем лежит гаечный ключ. Гаечный ключ нам нужен для того... Вот, смотрите. Хоп, мы гаечным ключом откручиваем болты в камере. Найти выход. Да. Ух, это очень неудачный спавн капкана. Это я могу в него попасть-то. Короче, чуваки, чтобы сделать секретную концовку, нам, знаете, нам понадобится... Вон тот вот красный ящик, видите его? Вот, ну, как бы вам показать. Вот тот красный ящик, видите, вон на полке, второй. Вы, наверное, все его увидели. Он нам очень сильно понадобится, потому что мы затащим рычаг вот туда.
Ну, короче, все сами увидите. Так, если здесь не будет ручки, то она в шкафчике. Так, в шкафчике скорее может быть ничего не быть. Так, хоп, хоп, хоп. Короче, здесь есть шкафчик. В нем надо вводить код. Получается, смотрите, код здесь. Когда маньяк выйдет из комнаты, куда-нибудь будет смотреть, например. Смотрите, если вы не знаете код, включите компрессор, просто на него кликните. Он выйдет и скажет: долбаный компрессор. Пойдет к компрессору его выключать, с другой стороны двери, то есть с другой стороны, будет находиться уже цифра с кодом. Давайте. У меня вроде был код, получается, где-то 947, по-моему, да? 947, давай, не подведи. Yes. Здесь у нас, чуваки, лом. Здесь у нас, чуваки, лом. Сейчас будем все просто офигенно проходить эту игру. Зашибонски все будет. Так, ручка нам нужна сюда. Вставляем ее сюда, ручку эту. Так, дальше. Зачем нам нужен лом? Так, сейчас проверю. В этом шкафчике должно быть ведро. Да, в нем нет ничего. Значит, ведро либо где-то вот в этой комнате, которая на веревке, вот этой комнате, вот. Либо оно вон в той комнате за шкафчиком. Короче, берете лом, открываете холодильник, нажимаете на вот этот самый белый кусок льда. Видите? Хоп. Вот, кусок льда. Зачем нам нужен кусок льда? Сейчас просто все офигенно будем проходить. Смотрите, нам нужно засунуть его в микроволновку, потом взять ключ, побежать туда, на бочке будет рычаг. Опять же побежать сюда, быстро все сделать. Сюда поставить этот ящик, этот ключ. И быстро все тут закрыть, убежать. Это будем очень скоростно делать. Короче, погнали, чуваки. Так, ждем момента. Ждем. Yes. Что за шум? Ладно, похрен, потом закроем. Так, чуваки, мне страшно, блин. Мне очень страшно. Ну, может, просто в любое время. Так, здесь закрыли. Здесь эту фигню закрыли. Так. Все. Блин, я рычаг забыл поставить. Вот я дурак. Короче, чуваки, я полный дураком был. Я забыл положить рычаг. Короче, сейчас еще все заново делаем. Открываем холодильник. Берем кусок льда. Так, я там все выключил, да, все. Кладем его в микроволновку. Хоба. Все, yes. Так. Нет. Что за шум? Да никакой это не шум. Ну, хотя шум. Ладно, пофиг. Короче, берем рычаг. Нужно вернуться обратно. Нога! Блин! Нога! Да чё за фигня? Нет. Тихо. Попалась! Нормал. Не, ребят. Ну вот, блин. Я опять лоханулся, и все-таки меня маньяк поймал. Все, я настроен просто пройти эту голову, сделать секретную концовку. Давай быстрее, микроволновка. Что за шум? Все, ключ взяли. Идем сюда. Так, здесь, наверное, нету. Капкан. Чуть не попался, ребят. Обратно в камеру. Чуть не попался. Это зашибон был. Так, ключ кладем в ящик. Я не успею все. Надеюсь, он ничего не заметит. Yes, я успел, ребята. Кто
Не, ну он сейчас меня газом траванет. Наверное, я успею сделать. Он, наверное, отнесет этот ящик. Он отнесет. Он отнесет, ребят. Блин. Но это еще не кончено. Он меня не убил, ребят. Все. Нормально все. Зашибон. Короче, он отнес ящик с ключом. Вот, да, он отнес ящик. Все, значит, мы сделали. Мы сделали эту концовку. Но она еще не до конца, ребят, сделала. Вот, кстати, этот код. Вот этот код. Вот этот код. Здесь у нас комната маньяка. Ну, так себе. Здесь, кстати, масло, оно нам понадобится тоже. Кто включил свет в ванной? Но это еще ничего не потеряно, ребят. Все нормал. Зашибон. Так, двигаем календарь. Что у нас здесь? Ножницы. Отличненько прям, ребят. Прям отличненько. Так, главное, в капкан это не попасться, а то опять, блин. Так, ведро, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Да, ведро здесь. Эй, возьми ведро. Вот. Ведро нам нужно для чего? Чтобы здесь налить воды. Так. Ведро может быть либо в этом шкафчике, либо в том вот, где, ну, я сейчас, либо в этой комнате. Кстати, сейчас эту комнату я открою. Это лифт, что ли, какой-то? Я не очень понимаю. А здесь у нас раствор для невидимых чернил. Здесь у нас раствор. Так, ведро нам зачем нужно? Входим сюда. Блин, тут кровища много. Так, ведро. Открываем вентиль. Все, теперь это не обычное ведро, а ведро с водой. Так, я здесь выключил, да? Выключил, зашибон. Короче, идем сюда. Ведро берем. Открываем здесь. Наливаем. Наливаем, я сказал. Я сказал, наливаем. Вот, все. Теперь пустая масленка у нас есть. Она пока пустая. Вы видели у нее бочку в комнате? Вот. Наполняем. Все, теперь это масленка с маслом. Короче, так. Идем сюда. Маслянку с маслом. Мажем ржавый вентиль. Крутим его, закрываем, чтобы маньяк ничего не заметил. И нас не спалил. Я сам закрыл. Так, сейчас будет, по-моему... так. Короче, свет я там выключил, запер. Эта дверь открыта, эта дверь тоже открыта. Заходим сюда. Так. Ну, я не знаю, это, чтобы сделать секретную концовку, нам надо. Так, короче, сейчас так, ага. Ключи берем. Так. И нажимаем. Там, кстати, пассатижи были. Значит, предохранитель будет в ящике с крестом красным. Не, в принципе, я все сделал, ничего не заметно, да. Все, нормально все. Все просто зашибонский. Это что? Чем он нас кормил? Он что, коньяк, что ли, сюда наливал? Это что вообще? Так. Здорово. Ты куда? Ты куда, че? Короче, получается, предохранитель будет лежать в ящике с красным крестом. Вот это вот, видите? Он думал, что это отсюда что-то упало. Вообще, блин. Ну, не знаю, никто вроде бы не был. Вроде все на месте. Ну да. Все. Теперь выбегаем отсюда нафиг просто. Ой. Открываем дверь. Ключи. Ключи. Вот здесь нужен предохранитель.
Так, дальше идем сюда. Вот. Опять же, что у нас там выпало? Вот, это что это? Это плоскогубцы, блин. А я думаю, что выпало-то? Какая-то синяя, что-то синее. Так, плоскогубцы нам нужны. Топ-гвоздь. А вот он, наш предохранитель. Вот он, наш предохранитель. Ставим вот сюда. Хоп, закрываем, чтобы маньяк ничего не заподозрил. Так, получается, предохранитель. Нам надо ставить куда-нибудь все. Здесь пар отключился. Просто теперь мы можем пройти. Все, ага. Для включения требуется 24В. Роман Флоки, спасибо тебе большое. Вот ютубер Роман Флоки мне помог с этой фигней. Я вообще не понимал, как здесь 24 сделать, но спасибо тебе, Роман Флоки, тоже на тебя подписан, смотрю тебя, все ролики. Смотрите, делаем 5.8, да, 5.8 делаем. 4 получается точка 3. Делаем дальше 7.6 и 6.3. Вот так вот у вас должно быть. Все, зашибон. Короче, вот так. Все, включаем. Что за черт? Так, все, закрыл. Опа, чё, сама закрылась, что ли? Я что-то не понял. Фух, хорошо, что меня там не закрыли. Так, хорошо. Орудие пытки, блин. Так, ну я тут дверь закрыл, все там. Так, сейчас должен Алан, по-моему, поехать с лифта. Да? Кто это там шумит? Да, это он. Это он, ребят. Это, ребята, он. Он по капкану прошелся, ему ничего не сделалось. Ты чё, вообще, блин? Это как? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Так, сейчас мы у него карточку скоммуниздим. Смотрите, идем сюда. А ну живо открывай дверь. Хоба. Раствор берем. Так. Пароль. 5986. Так. Ну, карточку заберем. Так, хорошо. 5986. Где ты, черт возьми? Так. Ключ-карта. Все, скоммуниздили ключ-карту. Это из-за тебя он сбежал. Так, ребят. Все, идем сюда и вот. Нужно сваливать, попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Нужно сваливать, попробую позвать на помощь. Да что вообще? Так, у нас есть карточка. Так. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, бегом. Чога? Вот и... Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места. И вот она, ребята. Секретная концовка. Да, вот она, секретная концовка. Мы вышли. Ой, пока никого нет. Хорошо, смотрите, ребят, что у меня еще есть. Что я могу еще? Смотрите, здесь есть баг. Здесь есть баг. То, что можно встать и посмотреть сквозь текстуры. Вот, видите? Хоба. И... Вон он. Вон он, ребята. Пам-па-пам, па-па-па-па-пам, пам-пам-пам, па-па-па-прам, па-па-па-па-пам. Ну и вот он, наш маньяк, просто стоит и ничего не делает. Как бы, вау. Интересно. О, мы даже можем посмотреть, что здесь. Интересно, можем, получается, сквозь текстуры выйти? Куда-нибудь. Ну вот такая вот у нас секретная концовочка. А дальше мы не можем проходить, блин.
Да, мы не можем пройти. Ой, ребят, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ребят, я застрял в текстурах. Я застрял в текстурах. Ну, короче, кому понравилось видео, поставьте лайк и, пожалуйста, подпишитесь на канал, потому что у меня очень мало подписчиков прям. Я двигаюсь или нет? Короче, поздравляю, ребят, вас. Я провалился за текстуры. Ну, короче, это было прохождение по маньячку. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем пока.